Добрый день, уважаемые подписчики, гости моего канала «Ни дня без рецепта». Сегодня в своем видео я хотела бы сделать обзор на покупочки с магазина «Пятерочка». И кое-что мы купили в аптеке, и чуть позже я расскажу для чего. Всем, кому интересно видео данного формата, оставайтесь со мной, давайте посмотрим, что же мы там купили. Взяли мы прежде всего сразу же при входе вот такие флайеры, потому что на кассе у нас зачастую их уже не бывает. И чтобы не забыть, я вот сразу два положила к себе в корзинку. На некоторые продукты я буду называть цены, на которые не буду называть, я прочитаю потом по чеку в конце видео. Яйца куриные пищевые столовые 10 штук второй категории стоили у нас, по-моему, 36 рублей. Хрустим багет томат и зелень. Взяли томат и зелень, потому что уже другие вкусы нам поднадоели, хоть мы берем их и не часто. Здесь 60 грамм и стоили они 34 рубля с копейками. Взяли несколько сырков, вот таких. Наших любимых вкуснотеева премиум не было, ванильных. Взяли глазированный ванильный сырок. Здесь 40 грамм, по-моему, 22% жирности. Выпускает Белый медведь. Взяли таких 3 сырка, и были они, по-моему, по 14 рублей. Но еще с чеком я сверюсь в конце видео. И тогда уже более точно вам скажу. Мунелька стоила больше 20 рублей. Взяла одну баночку. Это любимая мунелька моего сына. Яблоко и банан. У нас еще несколько баночек осталось с прошлого раза. Я так подкупила одну. Думаю, пусть будет на всякий случай. Тем более здесь хороший срок годности до 5 сентября включительно. Сметана 15% кубанская буренка. Мне по цене она показалась самая выгодная. 15% не такая уж она и жидкая, как другие сметаны других марок. Ну, как всегда, не обошлось без Тёмы. Наконец-таки Тёма в нашей пятерочке. Появилось мясное такое пюре с 8 месяцев. Взяла говядину с языком 100 грамм баночкой. 100 грамм баночка с 8 месяцев. Говядина с гречкой. Вот это чуть подешевле. Говядина с гречкой стоили. Тёма биотворог с бананом. Ну, с клубникой нам уже он тоже поднадоел вкус. Взяли мы биотворог с бананом. Он не такой приторный. По 100 грамм баночка 6 месяцев. Очень вкусный. Тёма. Мы сейчас только на Тёму вот, и иногда и мунельку пьем. Остальные мы по большей части не берем. Творожные молочные продукты детские. Коровка с кореновки, самая вкусная ряженка, по мнению моей дочери, 2,5% жирности. Стоила она около 40 рублей. Но по чеку я потом тоже посмотрю. И уже под конец видео я уточню, скажу точную цену. Совершенно случайно, значит, в отделе здорового питания я увидела Леовит биослимика, кисель очищающий, 5 порций, 100 грамм. Вот эта пачечка стоит. Худеем за неделю называется. И что сюда входит? Вот состав здесь написан. Сахар, крахмал картофельный, фрукты, ягоды, яблоко, барбарис, свекла, минеральное вещество, магния, сульфат, мука овсяная, регулятор кислотности, кислота лимонная, загуститель гуарова камедь, сельдерей, кукурузные рыльца, экстракт, кориандр, ароматизатор, лавровый лист и чай зеленый. Что на себя представляет? 5 пакетиков по 20 грамм. Вот так вот выглядит пакетик. Нужно утром натощак и вечером пить. То есть 2 пакетика в день. Это получается... Продукт способствует улучшению моторно-эвакуаторной функции кишечника, контролю массы тела. Используют как самостоятельный продукт или на первом-третьем этапах системы питания для снижения веса. Специализированный пищевой продукт диетического профилактического питания. Вот здесь написано с краешку. Я уже один успела кисель попробовать. Знаете, по вкусу он мне напомнил вкус киселя, который нам подавали на полдник в детском саду. Вот такого же цвета он ярко-розового, но его нужно разбавлять на 180 мл кипящей воды. Вот эту пачку 20 грамм мне показалось очень приторно. В следующий раз я буду разбавлять прям
на целую чашку. Чашка у меня моя любимая 350 миллилитров. На нее и буду разбавлять, потому что, если честно, 180 от этих миллилитров я еле выпила. Очень приторно, очень сладко. Я сейчас стараюсь вообще чай пить без сахара, либо добавлять маленькую чайную ложку какого-нибудь жидкого меда цветочного. Но вот этот кисель для меня очень сладкий, поэтому я буду наливать в него 2 раза больше воды. Пусть буду помедленнее пить. В общем, что он стоил? Стоил он 100 с лишним рублей до акции. Сейчас он стоил 80 рублей 5 пачек. Не знаю, дешево это или нет. Раньше на него не обращала внимания. Молоко питьевое пастеризованное, 2,5% жирности. Белый медведь, тоже неплохое. Молочко, по-моему, 40 рублей стоило. Яшкино французский крекер с кунжутом. Очень вкусное печенье, очень хрустящее. Берем постоянно, 185 грамм в пачке. Стоил, по-моему, 29 рублей. Если мне не изменяет память. 59 рублей акция была сегодня на Барни шоколад. Здесь 5 вот таких вот медвежат вкусных. Один мы уже скушали. И внутри игровая площадка, набор для коллажа. Вот. Вот такой Барни был только с таким вкусом. Дочка у меня увидела килограммового такой 100% натуральные ингредиенты. Написано кетчуп Хайнц для гриля и шашлыка. Вот такой он огроменный. Пробовали мы всегда в маленьких упаковках, но взяли за 99 рублей, почему бы не взять. За 14,50 сыну взяла круассан с шоколадной начинкой, он сейчас приболел, не знаю, чем его порадовать вкусненьким. Взяла круассанчик, докторскую колбасу Дубки, здесь 500 грамм ее. Скажу потом в конце видео, сколько она стоила. Она тоже была по акции. 49 рублей стоил шоколад молочная Аленка, Красный Октябрь, тоже по акции. Так вот буду ставить. Лимончик один, по-моему, на 18 рублей мне вытянул. Вот такой он толстошкурый, но не мягкий, что меня тоже порадовало. Взяла их самую дешевую туалетную бумагу. 2 рулончика по акции. Взяла рябу родной, майонез провансаль 60% жирности. Сама его не кушаю, но другие мои домочадцы иногда кушают. Сын, конечно, не кушает. Ему, слава богу, не нравится этот вкус. Азовский хлеб, по-моему, стоил 20 рублей батончик. Так, по акции были конфетки Твикс и конфетки Сникерс. 329 рублей килограмм. До распродажи они стоили 499 рублей, то есть 500 рублей без рубля. Взяла по чуть-чуть, буквально тут 300 грамм, наверное, 2 вот этих видов всего. И Аленка 9 рублей, взяла 5 штучек, тоже положу про запас. Иногда сын хочет что-нибудь сладкое, а Аленка вообще для него это супер шоколадка. Когда он ее видит, он так радуется. Красная цена яблоко груша 0,2 литра. Вот такой сок взяли с трубочкой. Тоже что-то дешевенькое, скажу потом по чеку. По 65 рублей взяла яблоки. Сказали, краснодарские в этом году на яблоки вообще не урожай. Поэтому яблоки очень дорогие. Но они мне показались более симпатичные и даже пахнут яблоками. Вот 4 штуки на 61 рубль. У меня вышли яблочки. Это называется, мы на юге России живем. 4 штуки яблок 61 рубль. Почти 16 рублей одно яблочко стоит. Юг России, что уже говорить о людях, которые на севере живут. Я даже не знаю, какие у них там цены вообще баснословные. Ёшкин кот взяла вот таких конфет. Первый раз написано с молочным мармеладом. Буквально, я не знаю, тут, наверное, грамм 100 или 200. Сын попробовал, не понравилось. Дочке тоже не понравилось. Ну, пусть лежат. Съедятся когда-нибудь конфеты. И себе взяла фасоль стручковую, резаную, красная цена 900 грамм, 161 рубль. Ее прям такой внушительный пакет. Я ее, значит, тушую под крышкой с морковкой, лучком и добавляю томаты. Получается прекрасная такая заправка, гречки, к рису, к мясу, да к чему угодно. Вот. Наверное, все я показала. Еще хочу показать... сейчас скажу по чеку. Что по чеку, значит, у нас вышло? Яшкино крекер французский стоил 29 рублей. Вот этот, как я вам говорила, 29 рублей. Бумага туалетная 7,90. Круассан шоколадная начинка 14 рублей.
Вот этот от Золотого Колоса. Медвежонок Барни 59 рублей. Дубки колбаса докторская вареная 500 грамм 125 рублей была по акции. Кубанская буренка сметана 15%. 330 грамм стоила так 59,90. Батончики, значит, батончики мини Сникерс вышли на 46 рублей, а Твикс на 47 рублей. Там по 140 грамм каждый. 100 и 145 грамм. 300 грамм в общем. Ряженка 48 рублей. Биокисель очищающий 80 рублей. По 28,70 Тема Биотворог был, вот это, что я вам показывала. Иммунелька 23,90 один маленький. Лимончик вышел на 18,43 одна штучка. Шоколад Аленка молочный 49 рублей. Яйца куриные 36,90. И сырки вот эти по 10,90, что я взяла 3. Так, что еще? Напиток Иммунели, это я вам уже сказала. Яйцо взяла сыну Kinder Сюрприз. Я вам сейчас его не показала, просто я его запрятала уже. 59 рублей. Завтра мы повторно идем на прием к врачу. И вот это будет такая маленькая неожиданная радость, сюрприз сыну. Перед дверью в кабинет к врачу буду вот этим яйцом его заманивать, потому что уже просто по-другому он туда не заходит. И я, наверное, все рассказала. Говядина язык пюре 67,90. Тёма очень, кстати, подорожал, очень дорогой стал. Будем сейчас переходить уже, наверное, полностью на мясо куриное, либо там на фарш. Но раньше я добавляла, когда он прибаливал, я давала ему вот это с пюрешкой, либо с кашкой какой-то. Но 67,90 это вообще нереальные цены. Это, считай, по распродаже мы купили. Ёшкин кот 249 рублей. Конфетки стоили. Вот такие цены. И сейчас мы для чего заходила еще в аптеку, когда шла с пятерочки, накупила. Сейчас, значит, у нас, я не знаю, что пошли за цены в аптеках. Чтобы вылечить обычный сухой кашель, нужно приличную сумму денег в кошельке, в кармане иметь. Вот мы сейчас для того, чтобы полечить сухой кашель, нам врач приписал. Мы были на приеме у врача. Нам приписали целую кучу препаратов. По-другому не назовешь. Сиресп, вот 150 миллилитров, вообще огромный такой флакончик. Я даже не знаю, производитель для чего такие флаконы делает. Они хранятся недолго потом в открытом виде. 169 рублей он стоит, казалось бы, недорого. Но мы используем, наверное, только 1/3 от этого флакончика. Нам приписали его пить 6 ложек по 5 миллилитров. Вот. Вот такой большой флакончик. Дальше. Натрия хлорид. Это мы делаем ингаляции 3 раза в день по 5 миллилитров. Вот такой соляной раствор. От Revin Baby купили насадки сменные, потому что у нас сейчас насморк после сухого кашля начался. Ой, вот эти насадки, значит, стоят у нас 198 рублей. Аквамари, слава богу, у нас был так, он стоит 260-250 рублей в наших аптеках. У него хороший срок годности. Вот у нас он, по-моему, 2-й год уже. Единичка плюс написано. Это мы капаем, брызгаем в носик. Мирамистин брызгаем в горло. Мирамистин у нас стоит, сейчас я вам скажу, 360 рублей. Орошаем горло каждые 3 часа. Еще нам выписали 100 мл проспана. Растительный такой препарат от кашля для детей с первых дней жизни. С активным компонентом плюща, листьев, экстракт сухой. 398 рублей. Еще нам выписали свечи, ко всему прочему, 227 рублей. Ой, в общем, сейчас полечить кашель и обычный насморк. Вот эта вся упаковка лекарственных средств нам обошлась почти в 1700 бы, если бы у нас не было вот этого аквамариса. Благо он у нас есть, поэтому в 1400 или в 1300 нам это обошлась упаковка. Вот, страшно подумать, будь болячка посерьезнее, да, или еще сколько тогда нужно было тратиться. Но кашель почему-то у нас не проходит. Завтра мы повторно идем на прием к врачу. Хочу, чтобы другой уже педиатр послушал
В прошлый раз мы были у чужого педиатра, потому что наш не принимал в первую смену. В этот раз уже пойдем к своему. Хочу, чтобы она хорошо его послушала, посмотрела горло. Почему-то у нас кашель не проходит, добавился еще насморк. Раньше вообще практически, хорошо он дышал носиком, а сейчас еще и сильный насморк у нас добавился, и кашель стал прям очень сильным и частым. Вот, и еще нам приписали теплое питье в течение дня. Вот сколько в наше время стоит полечить обычный кашель с насморком. Вот такие у нас пироги. В основном все товары я стараюсь в пятерочке брать по акции. Ну, если, конечно, такое как молочка, либо хлеб, либо что-то из мясного, конечно, акции бывают там редко, поэтому берешь за ту цену, которая написана на ценнике. Вот такой сегодня у меня получился обзорчик. Всем, кому было интересно, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Здоровья вам и вашим близким. И всем пока-пока и не болейте.